Запорожцы снова выступают против отмены льгот. Очередная акция протеста, в которой приняли участие общественные организации и представители компартии, прошла под стенами обл. администрации. Ее участники требовали отмены закона и пенсионной реформы. Подробности у нашего корреспондента. Алевтина Николаевна приехала в Запорожье из Розовки специально поучаствовать в этой акции протеста. Ту слышали мы такую? страшную речь, как вроде, как вроде 22 июня, ровно 4 часа. Киев бомбили, нам объявили, что министерство Азаров, Тегибка и другие с нас последние шкуры сдирают. Сегодня под стенами обла администрации собрались коммунисты из районных и городских организаций. К ним присоединились и общественники. Дети войны, чернобыльцы, обманутые вкладчики и другие. Государство решает свои проблемы за счет самых бедных, уверены протестующие. Дети войны уже пять раз нарушили 22 статью Конституции. Пять раз, когда принимали бюджет. А вот когда оказался льгот высокопоставленным, Або ж нельзя потім я 22 Союз. Якщо пенсію нам дали по 5 5000 і щоб більше ціни не підвищались, то ще можна якось в кінці з кінцями зводити. А якщо льготи заберуть за 800-600 грн, що ми можемо платити? Загрузить надо економіку України, не рушити, не разрушать, не добивать, а загрузить і працювати в облага Україна, а не в облага міжнародного валютного фонду. немедленно отозвать из Верховной Рады законопроект номер 9127 и отменить пенсионную реформу. Требования участников протеста, к Кабинету министров и Верховной Раде. Уважаемые земляки-запорожцы, уважаемые ветераны, просыпайтесь. Если кто-то думает, что отсидеться в окопах, в окопах отсидеться никому не удастся. Этот антинародный закон Проект 9127 коснется всех. Если наши требования не будут услышаны и не будет реакции на них, мы будем принимать более революционные меры, как то блокаду государственных учреждений, блокирование, коль уж не откликаются, перекрытие магистралей, автомобильных или железнодорожных. Есть... В рамках закона и Конституции Украины есть более такие, я еще раз говорю, революционные методы. Мы им постараемся воспользоваться, если не будет реакции на наши требования. Сегодня митингующий проспект не перекрывали. Акцию протеста решили закончить пока мирным шествием вдоль дороги.